по всей России, создают необыкновенную звуковую такую атмосферу. Вот мы сейчас попросим выступить и с нами пообщаться. Здравствуйте еще раз. Я всех вас очень рад видеть. Все это разнообразие, которое сегодня пришло. И у нас здесь с вами достаточно много времени для того, чтобы рассказать, и довольно мало времени для того, чтобы научиться. Поэтому мы постараемся как-то все это совмещать. Теперь для того, чтобы нам более рационально расходовать наше время, нам нужно понять, чем мы будем в конце концов заниматься. Значит, кто-то говорил, что это мастер духовного стиха, они пришли в духовный стих, кто пришел в духовный стих? Духовный стих, да. Те пришли в духовный стих. И у нас есть какое-то количество нот, и я специально для этого мастер-класса попросил распечатать песнопения, древнерусских песнопений, служебные. Это различные стили, которые существовали в европейском периоде, различные стили церковного пения, и через вас, кто владеет в какой-то степени нотами, мы сможем определить фонетику. И я думаю, что мы возьмем немножко вид такого другого. Количество, которые меня тоже попросили взять, это значит, что я тоже что-то будем спеть, наверное, в конце концов. Но прежде всего давайте поговорим с вами вообще о том, что такое русская духовная культура, каким образом она существовала, каким образом она существует сейчас, и что с ней делать. И когда мы подходим к этому моменту, мы сталкиваемся с массой вопросов, которые люди задают сами себе. Знаете, я имею два образования, академическое и народное. Я занимался много фольклором, занимаюсь духовными стихами и службой в церкви, и все это прекрасно уживается. Мы сталкиваемся чаще всего с тем, что люди, которые занимаются традиционной культурой, я не люблю слово фольклор, оно же такое заезженное, и сразу попадем чем-то. Давайте называть своими словами. Да? Традиционная культура, традиционная христианская идея, если хотите. Там вся традиционная культура, 90% это культура христианская. Да? То, что от нее осталось. Все люди, которые занимаются вот этой корневой областью русской музыкальной культуры, они на протяжении многих лет, это еще даже с революции началось, это началось с конца 19-го, начала 20 века, когда у нас люди, занимавшиеся русской стариной, они тяготели к так называемому русскому язычеству. Да? И, в общем, они его придумали. Потому что русского язычества никакого, в том виде, в котором его нам представляют, не было. Оно было, но оно было другое. И потом все советское время специалисты в этой области воспитывали как язычников, воспитывали как людей антицерковных. Я еще помню, когда я учился, нам говорили, что духовные стихи независимы от экспедиции. Это поповщина, это все не наше, это все наносное. Пишите что-нибудь такое. Все начали искать запах, разных там и так далее. Правильно говоришь, что это настоящее. Что это такое? И когда я стал заниматься духовными стихами старообрядцами, еще равно Покровского и так далее, коснувшись краешка этого и потянувшись за эту ниточку, я стал заниматься историей, заниматься богословием, не богословием, в том большой, а вот таком для себя, понять, для чего что существует. Когда стал заниматься буддиистикой, не только русской, но и европейской, потом и восточной, потому что они все были связаны в определенной степени, тогда я понял, что это гигантская совершенно культура, которую мы не знаем. Не просто часть культуры, а такая же корневая, если не в большей степени корневая для людей, которые жили в 19-18 веке, чем для нас сегодняшних, которые вообще они ничего не знают. К сожалению, они не знают не только люди, которые занимаются музыкой, которые занимаются этнографией. Они не знают люди, которые ходят в церковь. Да простят меня батюшки. Потому что одни не знают священники, потому что все, что сегодня поется в церкви, и контекстно, и музыкально, оно относится к, скажем так, к европейской культуре, в лучшем случае конца 18 вообще 19 век, да, 19 начало 20 века. Вот этот небольшой период русской духовной музыки, естественно, он имел огромное количество талантливых произведений. Но это в истории
А что было в 17 веке, в конце концов, и даже в начале середины 18 века, никто об этом не знает. И вообще воспитывают нас, музыкантов, и, как правило, вот у меня двое из троих детей, они музыканты, вот, и они каждый раз ходят, когда они приходят с первого курса, где они говорят, а нам на древнерусскую музыку одна лекция. И кто там говорят такое, говорит, папа там говорят такое, что просто волосы шевелятся, потому что это такая глупость. Люди, которые знают, что это ничего. И для того, чтобы, знаете, вот есть в мире есть целое направление. Мы этих людей хорошо знаем, в Европе это направление аналитичность и любое пение. Это направление научное, направление музыковедческое. Есть целая система фестивалей в Европе, куда специально съезжаются люди, которые занимаются раннехристианской музыкой. Начиная с 6-7 века, еще до Григорианского. Были ранние римские распевы. Куда приезжают греки, куда приезжают сербы, куда приезжают люди, как византийские, как мы говорим, которые занимаются византийским культурой. Сегодняшнее греческое пение непосредственно, оно естественно находится на фундаменте византийского пения. Но все музыкалисты честно скажут, что мы не знаем, как пели Византии. Потому что огромное количество наслоений, огромное количество культурных наслоений специфических в живой традиции проходит. Вот. И при этом там огромный работы, очень интересные вещи, которые мы с вами тоже не видим. То, что это все закрыто для нас. На фестивале никакой информации нет. А если кто-то и знает, что это будет случайно, вот, мы собираемся и, значит, друг другом делимся какими-то вещами и помогаем, потому что законы развития духовного мира, законы развития богослужебной культуры певческой, они, в общем-то, были на уровне раннего, как мы говорим, раннего средневековья, оно было в разное время. Если в Европе оно было 6, 7, 8, да, даже 8, 9, уже в 11 веке, уже в 10 веке, где-то много. Вот. А у нас было позже, у нас 14 век, по большому счету 15 век. Формирование системы знаний пения, появление ее, рождение, потому что неправильно, уже давно известно, что неправильно, когда говорят, что мы взяли византийское пение. Мы его не брали. Оттуда приезжали певцы, они служили, они оставляли после себя какие-то элементы, но знаменное пение – это сама по себе система, возникшая из устной молитвенной традиции. И я потом практически покажу вам, как это происходит, когда вы поймете, что это такое. Вот. Почему я сейчас говорю об этом? Потому что для понимания того, что, ну, во-первых, для понимания церковной музыки необходимо понимать, конечно, историю. И я всем нам советую, всем нам советую читать законословянство. Потому что это настолько красиво, кроме того, как бы необходимо читать православие, это настолько красиво. И существуют такие объемные, такие потрясающие глубины и многозначности слова, которые ни в одном современном мировом языке не существуют. И через это мы можем очень многое понять, опять же, в собственной традиционной культуре, потому что в традиционной культуре эти слова отражаются по-другому. Мы начинаем через них понимать тексты тех же самых народных песен. И, собственно, богослужебное пение – это образ молитвы, это образ слова. Когда мы это понимаем, гораздо проще делать все остальное. Лишнее все отходит, и ты можешь с легкостью какие-то вещи понять и принять. Вот. Это одна часть нашего разговора, и вы можете мне задавать потом вопросы, потому что я буду сейчас ветви, как это называется, расползаться. Мысли подряд. Да, потому что направлений очень много, и все хочется уложить, и всегда играть. Вот. Говоря о духовных стихах, духовные стихи, псальмы еще, канты, да, псальмы канты, это южно-русское украинское название. Духовные стихи, стишки, как в деревне называют, совершенно другая история. Вернее, не совершенно другая, это вторая сторона русской духовной культуры, русской христианской духовной культуры. Не только русской, у каждого народа она существовала везде. Потому что такое церковное пение? Да. Вот, как называется хор, поющий в церкви?
А если вы посмотрите в уставе, как называется хор? Лик. Почему лик? Кто знает? Как бы батюшка и спрашивает. Господа абитуриенты, да? Почему лик? Семинаристы. Лицо. Нет, лик ангельский. Вы знаете, что в богослужении, все, что происходит в богослужении, есть уподобление. Да? Каждый из чинов уподобляется, да, диакон уподобляется, кому уподобляется диакон. Владимир, подскажите. Ангел. Архангел. Кому уподобляется священник? Апостол. Апостол. Кому уподобляется хор? Лику ангельскому. Правильно. Если вы помните, когда в Ветхом Завете лестница Иакова, так называемая, да, Иаков, который во сне увидел лестницу, идущую от небес до земли, и по этой лестнице спускаются, поднимаются вверх ангелы, которые поднимают туда душу. Он увидел престол Божий, и около престола Божьего он увидел два лика ангельских, которые поют славу Господу. Поэтому у нас в храме два хора, потому что лик ангельских два. И всякий певчий, который приходит в храм, должен уподобиться ангелу. Кто поет на английском, знает, как это сложно. Вот. И вообще говоря, еще в 17 или 18 веке, я не помню, 19 но его упражнение существовал чин малого посвящения. То есть певчие посвящали, так же как посвящали посвящение диакона, первой ступени был чин певчий. То есть не каждый человек, который знает ноты, умеет читать, может быть, находиться человек, проходил посвящение. Он был таким же сослужащим, как и все остальные диаконы и священники. И вот исходя из богословия, певческого богословия, вы не найдете никогда авторства до 18 века, до того, как наши замечательные певчие Титов, Парнянский и же с ними поехали в Италию и стали учиться, то есть когда стали отправлять туда учиться, оттуда приезжали уже полностью. А до этого были служащие в церкви, были распевщики или регентами, которые уже в 18 веке начали выяснить люди, которые и в 16 веке уже такое было, по-моему, в 16 где-то раз где-то мы прочитали. Не сочинить, не было понятия сочинить, а развести молитвенное пение было такое понятие. И человек, который разводил молитвенное пение, то есть создавал распев, во-первых, он создавался по очень жесткому конкретному канону. В знаменной системе есть очень жесткая система распева, только более сложная, чем сегодняшнее осьмигласие, потому что там есть 100, мы читали 169 основных форм, если не больше. Вот. Но это система. Человек, который что-то создавал, садитесь глубже. А то так садитесь, что быстрее практически вот. Монахи, которые, собственно, были создателями этих распевов, вся культура, если вы знаете, вся древнерусская культура, и книжность, и наука, и фармацевтика, если так можно называть, да, и даже инженерия, все это развивалось в монастырях. Они были центрами всяческой культуры, и ремесла около монастырских, да, и архитектуры, и все остальное. Обучались там больше нигде не обучались. За границу не ездили в университет. Это не приглашали, а так не ездили. Все это они были культурными центрами. И в том числе и певческими культурными центрами. Так вот, распевщик, который разводил молитвенное пение, он проделывал точно такие же действия, как человек, который садился писать икон. То есть он молился, постился, он получил благословение специально, да, специальное, приходил в специальное состояние, да, заходил в келью, запирался и там в течение нужного ему времени сидел и сочинял. И ни один из распевщиков того времени даже в голову ему не могло прийти, что вы что-то сочиняешь. Потому что по молитве, данной от Бога, пение
конца 17 века до, как мы говорим, смутное время музыки наступило в середине 17 века, по большому счету. Когда схлестнулись европейские и русские культуры, и они стали создавать такие гибридные музыкальные произведения, они считают. А до этого все это существовало как образ молитвы или образ ангельского пения, искусственного на носителе. Поэтому и распевщики, и певчие, приходящие в храм, певшие на клиросе, они были образами ангельских. И каждый человек не пел под себя, не передавал собственные эмоции, так же, как в чтении в церкви нельзя с выражением читать. Почему нельзя с выражением читать? Кто мне подскажет? Господа семинаристы пришли. Почему нельзя в церковной службе чтение проходит монотонно, как мы сейчас говорим? Почему мы не читаем с выражением? Ну, потому что страстно это получается, или нет? Что? Оно должно быть бесстрастным. Оно должно быть бесстрастным. Как сказано, дабы страстями своими не замутнять священного текста. Потому что как только